потом доказывая людям, что луша чистоплотная. Ты земляная пантера. Пантера Ивановна. Пыльнова. Мы на улицу выйдем, на снежок. Что? Даже тут отличные кусты. Ой-ой, там Веня караулит тебя. Хочется перебежать в другую... Опа! Все, ускакали. Трактор Тарахтелкин на отдыхе. Это вот все, что осталось от лисы. Случайно с Веней забыли ее. Кисину лису любимую. Все, одна голова. Каждая кошка любит погулять по крыше. Ой, за лестницей надо идти. Как тебе? Нравится, да? Скажи, офигенно. Вот она. Отсюда, по дереву. И на крышечку. Все, оседлала новую крышу. Лазучица. Санта-Клаус. Сейчас из камина появится. Собака на земле. Кот на крыше. Обдумывает, как слезть. Чё, кошка? Гуся, ну ты как не пантера. Так вот и лазим с ним по крышам. Ой, сыкуха! Давай иди сюда, спускайся. Вот как наверх залазить, так как обезьяна. А как спускаться, так как калоша. Ну я не хочу лестницу тащить, давай. Спускайся, балдуся. Кошачий спасатель идет. Сейчас на крышу полезет. На ручках вынесет. Операция. Вообще приключение Шурика и его кота. Дурного. Ты вообще замечаешь, что мы тебя это спасаем вообще-то? Все, переход на крышу готов. Только кот сукот. Не хочет сюда идти. Это за ней лезть. Просто ни дня без приключений. Пытаемся все планы, все точнее сделать, чтобы на крышу не залазить. Я все думала, когда же она на эту крышу залезет. И вот сегодня, как истинный кот, прогулялась.
снегоуборочная палка. Лиса наблюдает. Она говорит, мне вроде и на крыше хорошо. Тоже есть что поизучать, интересно. Ой-ой-ой. Она просто подумала, что надо крышу от снега очистить. Говорит, а то вы что-то дом взяли, а ухаживать за ним не хотите. Он говорит, чистите. Снега налило. Всю зиму не было. Давай, давай. Ой, Буся. Ну вот же ездится. Почему иногда ты такая умная, а иногда как этот? Вот, вот, давай, давай. Вон же лесенки. Уже мы бы залезли 10 раз и слезли. Солнце еще так светит, не видно ничего. А у нас сегодня выходной, чем бы нам заняться? Мы будем снимать леопарда с крыши. Давай, ну что ты такая? Вот. Ой, такой вообще лошпек риджибек, блин. Здравствуйте. Здравствуйте. Наш спасательный пират. Что еще? Какая интересная лестница. Давай залазь уже сюда. Кикимора болотная. Ну, слава богу, не пришлось никуда ехать за длинной лестницей. Да, да, ой, все, отключаюсь, надо прицепить лушу. О, классный проход. В общем, будем ей строить вольер. Надо будет на крышу тоже построить. В расстоянии-то можно было спрыгнуть, блин. Киса трагедию любит устроить. Машину придется отмывать. Я ничего. Ты тоже можешь поваляться. Машинка наша рабочая. Все, помчали. Водила пришел. Вот вам и фитнес. По крышам полазили, с крыши поснимали. Для хозяев тоже фитнес. Этот, как он называется, такой странный фитнес. Кроссфит. Во. Кроссфит для нас. И для нее тренировка. Но она по большей части наблюдала, чем участвовала. В общем, как и я. О. Здравствуйте, мистер Враг. Ой, Веня. Буся всегда в шоке. Щенячество Вене ее не любит. Собаку эту. Извини, к нам залезет. Завалило снегом. Все, давно мы тут не были. Вы пойдете? Вы пойдете? Пойдем. Вон, Веня уже с Вовой ушли. Морда усатая. Морда усатая. Красиво. Пойдем скорее. Приплыли. Иди вперед. По проторенной дорожке заплыли. Добрый взгляд, Кис. Ур-ур-ур-ур-ур. Ой. Че вы стоите? Нагуляли, что ли? В вольере все. В машинку опять хочется. Идите, идите. Иди, иди. И кресло, я и маникюрист. Маникюрша. Давай лапу. Чик-чик-чик будем делать. Теплое такое. Мягкое. Я баобаб. Ты
Леопарды любят на баобабах. Крокодил стертый клык. Поручиться сейчас, посмотрите сюда эту дикарку. Ой. Телефон за тобой не успевает. О, как черемухой запах. Вот все. Коняшкам. Гостиниц везем. У них, кстати, мамка куда-то пропала. Не знаю, куда. Пойдемте сюда посыпем. У них тут лежбище. Все, отвяжите. На тебе. Ой, рыжий, что такой жадный? Человек, он лежа хотел есть. А ты ему это не даешь. На, лентяй. Все, немножко угостили лошадок. Морковчой. Что за крыска такая, уши зажимает. Ой-ой-ой. Все, мы поехали домой. Приятного аппетита. Кони довольны. Все, у всех ужин после прогулки. У нас ПМшки. Вот его аппетиточка. Очень вкусное мяско. Вкусное какое-то. Приятного аппетита. Все, пока-пока. Кто по крышам хорошо лазит, тот хорошо и кушает.